Мы уже начинаем. Раз. И всем привет, с вами канал Игорь. И мы будем смотреть приколы с котами. Я просто хочу поржать какой-нибудь, как в описании, короче, ладно? И мы начнем. Какой няша. Как ребенок. Дела. Фу, гад. Фу, моё, короче. Прикольно, буду как говорить. Это моё. Это моё. Свинья. Прикольно. Пока. Во. Ага. Фиг. Фиг. Отдай мне булку. Отдай булку мне. А фиг. Боря, это что такое? Булку мне отдай. Боря, булку мне отдай. Булка? Что за булка? Это же кукла. Отдай мне булку. Это же... Боря, отдай мне булку. Отдай мне булку. Это то, что был... Боря, это что такое? Боря, отдай мне булку. Тоже называли его кукла и булка. Вот у меня с слухом. Ты долго будешь? Это не серьезно. Сволочь. Кто сволочь? Гадина. Вкусно? Какой смешной попугай. Você tá contente, diga miau. Se você tá contente, diga miau. Se você está contente, quer mostrar pra toda a gente. Se você está contente, diga miau. Смешной котик. Сраный котик. А. Воды фокусы. Let's go. И это мы
заканчиваем мой видео. Подписывайтесь на канал. Давайте наберем на это видео 5 лайков. Это вы не видите, просто я с планшета это снимаю. Вот, ну, короче, 5 лайков. Я хочу набрать хоть где-то 5 подписчиков. И хоть одну. Пожалуйста. Ну что, закидываем. И пока-пока, адьос. Пока-пока, адьос.